на Павелецком вокзале в 5:30 вечера. Люди идут с работы, с завода дубильных кож. Я стою один, делать мне особо нечего. Но я все равно на любого из них похож. У меня сердце, у меня печень, мои легкие, сплошная марля. Моя мама, приличная женщина, мой отец, доктор Варнике. Старая история, нелепый юный возраст, дни и часы, воспоминания, никому не нужные признания. Я что-то там пытался заработать, спекулировал билетами в кино. Ну и, как всегда, попался не вовремя под горячую руку пожилого старика-мента. Он взял меня, да и упрятал в это КПЗ. Помню, я вошел туда и очень удивился, что там нету ничего, ни стола, ни стула, только доски, черная решетка и белое окно. Я был там один, но через полчаса с работы прикатило много всякого народа. Люди выпивающие, пожилые и не очень. Кто-то подрался, кто-то проштрафился, а кто-то, как выяснилось, работать вообще не хочет. Хорошо было тому, кого взяли в пальто. Можно было подстелить пальто на доски, тогда ему было мягко и тепло. Но меня, как назло, загребли в одной рубахе. Но я претерпелся, я не ахал, я по утрам отжимался, я согрелся. У меня там даже появились друзья. А по выходным нас водили на рынок. Там торгаши угощали спиртом. Ох, как было хорошо! И иногда на полчаса теплая волна из живота прямо в грудь. Первый раз, когда меня лишили свободы, я сразу очутился в гуще своего народа. Первый раз, когда меня лишили свободы, я сразу очутился внутри своего народа. На Павелецком вокзале 5:30 вечера. Люди идут с работы, с завода дубильных кож. Я там тоже в этой жидкой, вонючей грязи по колено работал. А чуть что не так, сзади стоял милиционер, и он меня по спине палкой тресь. Я надеюсь, ты меня поймешь. В КПЗ я встретил друга, его тоже замели за махинации. Мы там лежали на голых досках и мечтали, как нам будут пахнуть разные цветы и акация, как мы выйдем, и нам будут пахнуть разные цветы. И вот мы с ним вышли, сели, посидели на Пушкинской, на скамеечке вдвоем. И как сейчас помню, ничего мне не было надо, ни выпить, ни покурить, только небо над головой. Свобода! Свобода, свобода, при любой погоде я готов раствориться в своем народе. При любой погоде я готов раствориться в собственном народе. При одном жестком условии, что я буду точно на свободе.